Алло. Здравствуйте, звоню из стоматологии города Омска. Для вас информационное предложение. Удобно разговаривать? Да, конечно, не всегда удобно, рассказывайте. Приветствую вас, мои дорогие друзья! Как вы знаете, с коллекторами и коллекторскими структурами мы разбираемся на раз. Но что делать, если вы уже попали под пресс приставов? Что делать, если у вас появились аресты на счетах и они вас действительно беспокоят? В этом случае я предлагаю вам воспользоваться помощью моих друзей и партнеров федеральной компании «Не быть должником». Они уже более 14 лет занимаются списанием долгов по всей России. Провели вторую в России процедуру банкротства физического лица и успешно завершили более 3500 дел по РФ и списали более полумиллиарда долгов и кредитов. Важно! Компания «Не быть должником» берет в работу в том числе и сложные ситуации с сохранением дохода при банкротстве, с сохранением имущества и с сохранением ипотеки при банкротстве. Ну, в любом случае, найдете вариант решения вашей ситуации с ними. Ребята только начали вести канал на ютубе, и по возможности прошу поддержать их подпиской. Обращайтесь, рекомендую. Ссылки и контакты в описании этого видео. При обращении кодовая фраза «Коллектор минус». Скидка 5000 рублей. Оставайтесь на линии, и вам ответит первый освободившийся оператор. Здравствуйте, меня зовут Елена. Кто вы, Елена? Елена, Что? вы хотели оформить заем? Для начала уточните, пожалуйста, ваше фамилия, имя, отчество. Нахуй пошла, говорю, и больше не звони мне. Чего маячите, как долбоебы? Выражайтесь, пожалуйста, корректно. Чего вы звоните и скидываете? Какой вопрос вот сейчас? Чем могу помочь? Вот я тебе его задал только что. Чего непонятного? Вроде по-русски. Выражайтесь, пожалуйста, корректно. На вопрос ответь нормально, и будет тебе корректный разговор. Так как вы не возвращаетесь к корректному Ну и разговору, пошла тогда нахуй, Господи Иисусе. Что звоните, как долбоебы? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. И? Добрый день, Александр Сергеевич, верно? Здрасте, с кем имею честь? Меня зовут Баканова Олеся Владимировна, МКК «Сотосфера», ЮКИ, ведется запись А. разговора. Александр Сергеевич, вы, верно? Совершенно точно. Вне всяких сомнений. Вы личность можете свою подтвердить в формате «да», «нет», либо «верно», «неверно»? А что, я как-то неоднозначно ответил, что ли, или что? Как-то мой ответ можно трактовать двояко, вы не подскажете? У нас личность подтверждается так, в формате «да», «нет», «верно», «неверно». А я что, обязан подтверждать вам что-то? Можете? Не хотите, как бы, до свидания, я к вам на разговор не навязываюсь. Можете идти нахуй. Да, либо нет. Вы ведите себя корректно. У нас А с кем? С кем? Кто ты? Что ты? А что ты будешь делать с этой записью, не подскажешь? Перезвоните. Давай, иди нахуй. Всего доброго. Алло. Владимир Александрович, добрый день. С кем имею честь? Юридическая компания «Финэксперт», меня зовут Элеонора. Звоню по судебному спору, и все Сбербанк подавал на вас исковое заявление 4 декабря прошлого года, Октябрьский районный суд. Вам приходило извещение, вы знаете об этом? Что мне? Приходило извещение, вы знаете об этом? Ага. Поняла. Владимир Александрович, наши юристы могут провести для вас бесплатный анализ судебного спора и проконсультировать по телефону. Речь идет о бесплатной правовой поддержке. По итогам консультации у вас на руках останется в письменном виде в электронной форме профессиональный юридический совет по спору.
Завтра вам удастся будет принять звонок нашего специалиста из офиса судебной практики? Пару минут обсудить это. Я боюсь, что вы зря потратите время, потому что я сам владею всеми этими моментами. Угу. То есть видели, да, что уже судебный акт загружен на сайт судопроизводства? Мне любопытно, откуда вы об этом знаете. Сайт судебного дела производства. Это вы залезли специально по мне информацию посмотрели? Ну, почему только по вам? То есть мы предлагаем бесплатную правовую поддержку. Я понимаю, для вас это не актуально. Я правильно вас понимаю? Я сам владею правом, спасибо. Угу, хорошо, всего доброго. Да. Здравствуйте. Я интеллектуальный агент ООО Collect Solutions. Мой код А19. Можете называть меня Анастасия. Информирую о записи разговора. Антон Константинович, верно? Верно. Во избежание повторных звонков дослушайте информацию до конца. Антон Константинович, правильно же? Правильно же. Для сверки контактных данных назовите, пожалуйста, число, месяц, год вашего рождения. Соединение с оператором. Соедини с оператором. Одну минуту, сейчас я переключу вас на профильного специалиста. Алло, Да. здравствуйте. Здрасте. Меня зовут Роман Владимирович, юрист, Collect Solutions. Чего? Разговор записан. Юрист чего? Организация Collect Solutions. Collect Solutions. Так, и кто вы, что вы? Ну, вы звоните, зачем В звонить? смысле, я звоню, вы звоните мне, робот ваш позвонил. Я говорю, переведи на оператора. Робот звонил. Мне, давайте выясним, мне смысл с зачем роботом он звонил разговаривать. Ну, давайте Я выясним, понимаю. что вы хотите и кто вы Озвучьте такие. номер, на который звонил робот. Я выясню информацию. О, так вы вообще ничего не знаете-то. А что звоните-то, если ничего не знаете? Ну, вы адекватный человек, либо нет? Я Вы вполне... позвонили, говорите, Ты по мне какому позвонил поводу, и я говорю, спрашиваешь меня, давайте, адекватный ли я? Ты что, ебанутый, что ли? Ладно, с зеркалом поговорите. А, зеркалом, ага, мама, папа, нахуй пошел, дурак ебаный. Алло, меня слышно? Слышно. Здравствуйте. Компания ID Collect, меня зовут Новикова Наталья Сергеевна, код 9. Я не займу у вас много времени. Подскажите, Антон Константинович, это вы? Это я. Я звоню по поводу операции по вашему счету. Не прошла оплата по кредиту. Точнее, очень давно от вас оплаты не было. Не прошла, да? Какая жаль. Ну и еще запись ведется. Я виртуальный агент ID Collect, отдел Как просроченной неожиданно. задолженности. Понимаете, да, о чем речь? Нет, не Напомню, понимаю. теперь мы являемся вашим кредитором на основании переуступки прав требования. соболезную. Кредит оформляли, секунду, это МКК «Кредитор». Сумма просроченной задолженности 36 649 рублей. Она состоит из основного долга от 15 тысяч рублей процентов, 21 600 рублей штрафов. 48 рублей 60 копеек. Сейчас ситуация катастрофическая, сами понимаете, да? Нет. Готовы оплатить до 20 мая? Нет. Понимаю, что, возможно, у вас были трудности, однако оснований для неоплаты с точки зрения кредитора нет, поэтому крайне важно погасить задолженность. Готовы внести оплату? Соедини с оператором. Хорошо, секунду, побудьте на линии, не отключайтесь. Повторите, пожалуйста. Я не расслышала, повторите. Нахуй иди. Кажется, я разговариваю с вами корректно. Давайте лучше вернемся к нашему вопросу. Алло. Алло. Здравствуйте, Владимир Игоревич. Здрасте. Я оператор банка Синтез. Как зовут? Звонок по поводу вашей задолженности. Как зовут?
Наталья Петровна Самсонова. Наталья Петровна Самсонова. Здрасте, здрасте. Чем могу помочь, Наталья Петровна Самсонова? Да, по вашему кредитному делу, значит, Банк Тинькофф получил исполнительную Надпись нотариуса. Ну, так я на знаю. документе, устанавливающем вашу задолженность. На основании полученного документа судебный пристав возбудил исполнительное производство. В курсе. Пристав в любой момент может применить меры для взыскания долга, поэтому рекомендую как можно скорее оплатить всю сумму долга. А А вы почему вы перестали платить? А по вы своим позвонили обязательствам? мне рекомендации свои пораздавать, что ли, или что? Нет, я хотел с вами договориться на оплату. Договориться? А вы намерены Подождите, рассчитывать долг? вам не кажется, что вы слегка опоздали с попытками договориться со мной на оплату? Уже есть и исполнительная надпись нотариуса, и уже исполнительное производство пристав возбудил. Не Мы поздновато совместно с договариваться? приставами А зачем перебиваете? действуем. Не подскажете? Вы понимаете, мы как ваш кредитор А имеем перебиваете для право чего? Вы не подскажете? взаимодействовать с вами напрямую и взыскивать А задолженность. перебиваете для чего? Не подскажете? Да. А ФССП же является А только перебиваете для исполнительным чего? Вы мне не инструментом. подскажете? Это у вас Я воспитание вас такое? слушаю, хорошо. Почему вы перебиваете, когда я разговариваю? А? Что, проблемы у вас какие-то с воспитанием, да, или что? Хорошо. Что хорошо? Я вас слушаю. Я с вами не согласен, это нехорошо. Так вы не ответили на вопрос. Сложный? Ну, повторите, пожалуйста, еще Почему раз. вы перебиваете, когда я говорю? Извините. Хорошо, на первый раз прощаю. Еще 2 предупреждения, и мы положим трубку. Итак, задавайте ваши вопросы. Мгм. Значит, Владимир Игоревич, да, почему вы перестали платить по своим обязательствам? А какая разница? Вот сейчас какая разница? М. Как мой ответ повлияет сейчас на дальнейшие события и развитие событий? Ну, вы намерены рассчитываться с долгом, потому что вы долго не оплачивали, поэтому так. Ну, все правильно. Может быть, что-то, какие-то финансовые трудности у вас. А Вы если, намерены рассчитываться допустим, с долгом? если у меня есть финансовые трудности, это как повлияет на ситуацию? Ну, можно как-то все равно договориться с банком. Ну, вы сначала Реально оплачивать. отзывайте сначала свою вот эту надпись нотариуса, закрывайте исполнительное производство, а потом мы будем пытаться договориться. Мы не можем теперь отозвать. А я тогда не могу Да. с вами договариваться пока. Вот вам выставлено требование погасить долг в размере 187 675 рублей 55 копеек сегодня. Оплата от вас поступит. А я, Наталья, плевал на ваши требования до тех пор, пока у меня есть исполнительное производство. А мне нужно от вас ответ услышать еще раз, Владимир Игоревич. А я вам ответил только что. Да. Вам выставлено требование Если вы погасить трактуете долг. как-то неоднозначно мой ответ, ну тогда я думаю, что вам нужно еще каких-нибудь там книжечек почитать, еще что-нибудь, чтобы немножечко образование приподнять. ФССП же является только исполнителем. Совершенно верно. Но без для ФССП вы взыскания, ничего сделать не можете который вообще. помогает нам в этом процессе. Он не помогает Почему? У вам. вас- Он делает всю работу за вас, потому что вы, никчемные работнички Тинькова, я не вас, можете сделать вообще ничего. Слушаю вас. Почему? Мы можем вам предоставить, вот программа у нас есть, например, часть прощения. Прощение. Я имею в виду в формате заставить меня, вы не можете сделать ничего. Что-то предлагать, Заставить мы вы вас еще не опять можем. перебиваем, Мы можем да? с вами Вот вам договориться. еще одно предупреждение, Наталья. Все-таки Да. правила хорошего тона вам явно не знакомы. Владимир Игоревич, вам выставлено требование погасить долг в размере 187 675 рублей 55 копеек сегодня. Оплата от вас поступит в ваши Свои условия я вам уже озвучил. Убираете исполнительное производство, пытаемся договориться. Вот тогда вы можете мне предлагать всевозможные мы акции готовы прощения, договориться акции там на частичной оплату оплаты. Ты частями. опять меня перебиваешь, Да. швабра. Да? Обзываться-то зачем? Чего вы Затем, что провоцируете? ты не понимаешь. Да и как тебя не провоцировать, если ты тупая кошелка? Я с тобой по-хорошему разговаривал. Ты продолжаешь меня перебивать. Как с тобой по-нормальному разговаривать? А? Алло. Да. Здравствуйте. Здравствуйте, Владимир Александрович. Здрасте. Меня зовут Антонова Татьяна Николаевна, оператор банка Тинькофф. Звонок поступает по поводу вашей задолженности. Ничего себе. А что вы так редко звоните?
А почему сами самостоятельно с банком не связываетесь? Это же прежде всего в ваших интересах. Нет, ну если бы это было в моих интересах, то я бы звонил, конечно. А какой тут мой интерес? Владимир Александрович, я вам А. сейчас уже ответила на этот вопрос. А какой мой интерес? Значит, Подожди. В смысле, где ты, в каком месте ответил на вопрос, я не понял. И на какой вопрос? почему вы ко мне так редко звоните? Вы мне сказали, я вам сказала, что вы всегда можете связаться Так это не с ответ. банком по номеру горячей линии. Это не прежде ответ. всего в ваших интересах. Нет, Почему вы мне это я говорите? задаю встречный вопрос. А почему это в моих интересах? Я вам так скажу. Банк Тинькофф получил исполнительную надпись нотариуса. Да уже на давным-давно документе, уже. устанавливающем вашу задолженность. Ну так а что судебному приставу ее не несете тогда? И на основании полученного документа судебный пристав возбудил исполнительное производство и в любой момент может применить меры для взыскания долга. Ну отлично. Именно в ваших Ждите. интересах как можно скорее оплатить всю сумму долга. Все, ждите. Пристав Также, работает. Все, Владимир звоните. Александрович, Зачем хочу вам совершаете сразу тогда сказать, непонятные и что у вас абсолютно есть бесполезные еще долг звонки? в нашем банке на Да. сумму 290 880. Да. Есть такое дело. Договору. К этому вопросу мы вернемся после погашения задолженности. Хорошо, О котором договорились. говорим сейчас. Антонова. Владимир Александрович, Что почему такое? мы к вам звоним? Отвечаю. Не к вам, а вам. 29-й Ко федеральный мне вы закон можете звонить в об дверь. исполнительном А по производстве телефону вы можете звонить мне. Ну, это так, к слову, о грамотности сотрудников оговорилась, Тинькофф Владимир банка. Александрович. Да Послушайте, это ты не оговорилась, это 29-й постоянное твое, федеральный закон постоянное твое производстве. состояние. Так, и что с ним, с 230-й 229-м? федеральный закон. Подожди, 229 или Прекратите 230? Ты запуталась. Прекратите общаться. Нет, ты просто одновременно. запуталась, и я поэтому пытаюсь Мы с вами не слышим выяснить, друг 229 закон или 230, я вот не понял. Вот я вам и отвечаю. Нет, ты Послушайте, подожди, вы ты сначала говорите. сказала про 229, и тут же у тебя 230 всплыл. Да, и 229-й федеральный закон об Исполнительном производстве. 230-й федеральный закон не запрещают прямого взаимодействия кредитора с должником при предъявлении исполнительного документа Федеральной службы судебных приставов. Так я тебе и не запрещаю. А вы меня спросили, почему мы вам звоним? Я вам Нет, отвечаю. для чего вы звоните, если у вас уже есть исполнительный вот я документ? Вам и говорю. Так это же Я вам и тупо. отвечаю Это же на ваш тупо. вопрос. Так вы меня дослушайте. Так раз это же задали вопрос, тупо. Слушайте ответ. Таким образом, Таким мы, как образом. ваш кредитор, Ага. имеем право взаимодействовать с вами напрямую. Да через иметь-то имеете, а смысл-то какой в этом? Федеральная служба судебных приставов является только исполнителем. Просто исполнители, конечно. Который Естественно. помогает нам в этом процессе. Помогает. Основная цель Она не помогает наших вам, звонков- она скорее делает всю работу за вас, потому что вы вообще ни хрена сделать не можете. Основная цель наших звонков — уладить вопрос по выплате Так, задолженности. а зачем вы тогда к приставу ходили, если вы все-таки надеетесь на то, что вы звонками уладите Я вам такие так дела? скажу. Вы перестали платить, и банк был вынужден обращаться за исполнителем. Да ты вопроса моего не слышишь. Я говорю, какой смысл передавать приставу, если вы так уверены в том, что вы сами сможете уладить? И с другой стороны... Подтверждением вашего намерения добровольно закрытия может служить только оплата. После оплаты всей суммы долга... А ты не отвечаешь на вопросы, короче, да? Ну давай тогда мы так и будем общаться. Александрович, Да, почему что мне это такое? говорите? А для того, что я могу тебе все это говорить, и для того, чтобы тебя поставить на то теперь самое вернемся место, к вопросу на вашего котором долга. ты и должен быть в цепочке эволюции. Спасибо. А теперь Учту. вернемся к вопросу вашего долга. С чего ты взяла, что мы вернемся к вопросу моего долга? Если вы будете продолжать в таком То ты контексте, положишь я трубку. проблема Только решена не это. потому что Только смысла нет не с вами это. разговаривать. Так я тебе сразу Потом об этом продолжим. сказал. Я тебе о чем и Я- говорил. Для чего ты звонишь, если ваши предыдущие звоняшки оставляют пометки, что Я я с вами не иду? прощаюсь. Ебанутая. обращаться. Вот, Всего доброго. пока-пока. Ёбнутая. Алло. Владимир Игоревич, здравствуйте. Бонжур. Звонок вам поступил из банка Тинькофф. Меня зовут Кононова Дарья Павловна, я оператор этого банка. Привет, Дарья Павловна. Чем могу помочь? Получено решение суда в отношении вас. Ух ты. На основании Еще исполнительного одно? документа судебный пристав возбудил исполнительное производство, да. Так, понятно. Комитет может применить меры для взыскания. Рекомендую как можно скорее оплатить всю сумму вашего долга. Спасибо за Давно рекомендацию. платили последний раз? 22 Обязательно года. к ней прислушаюсь. Владимир Игоревич, А, у вас последняя сумма платежа, последняя дата платежа была в 2021 году. так. Собираетесь оплачивать кредит ваш? Ну так это уже, наверное, не ваше дело. Я думаю, что сейчас судебный пристав будет с этим разбираться, да? Почему? В смысле почему? Потому что возбуждено уже исполнительное производство. Я же вас правильно расслышал?
Правильно, но возврат долга через судебных приставов – это один из методов принудительного взыскания. По закону Это они не действуют один на из наших методов интересах. принудительного взыскания, а это единственный способ принудительного взыскания для вас. Они действуют в наших интересах. Платежей вам все равно не Естественно. избежать. Это же вы накляузничали, конечно. Но вот и не мешайте им работать. Но вы же у нас взяли кредит. Так, а Поэтому почему? вам Подожди. вынуждены Тут обратиться какая-то к нам. нелогичная логика. Взял кредит у вас я, а вы почему-то пошли к приставам. А потом все равно Ну, потому что вы нам не оплачивали у меня. Так вот идите тогда у приставов и требуйте. Раз вы к ним Владимир обратились, то требуйте у приставов. Это же проще вам логично. будет оплатить нам ваш кредит. Да с чего ты решила, что это будет проще? Мне вот так не Потому что проще. передача дела в суд не уменьшит сумму долга. Да вы Скорее, уже... может, увеличить её за счет судебных Причем тут издержек. передача дела в суд? Уже исполнительное производство есть. Ты чё? По решению суда вы все равно обязаны будете оплатить задолженность. Да, конечно. Понимаете? Только пускай уже пристав этим занимается. Ты-то что хочешь от меня? Ну, потому что... потому. По просьбе судебного пристава банк может направить документ со сверкой остаткой задолженности. Так и чё? Давай, Если направляй. вы будете оплачивать нам, да, если вы согласитесь оплачивать ваш кредит нам, Не-не-не, да, Даша, то так тогда вам будет так проще. я не играю. Я либо плачу вам, либо плачу приставу. А и туда, и сюда, и нашим, и вашим. Не-не-не, нихуяшечки. Так дело не Ну, пойдет. слушайте, лучший исход для вас будет, если вы будете оплачивать там, где вы брали ваш кредит, в банке. Понятно, но вы же обратились уже к судебному приставу, да? И он занимается сейчас Ну, вы же с принудительным 21-го взысканием. года Ты что перебиваешь сейчас меня, когда я еще не 2024 договорил, Дашка? год. А? Вы оплачивали последний Тебя раз где 21 воспитывали, года. скажи мне? У тебя что, с воспитанием какие-то проблемы? Подскажи мне. Ты почему Оплата перебиваешь? должна поступать Ты была почему своей перебиваешь, я тебя спрашиваю, слышь ты? Вы же понимаете, что мы вправе применить меры для взыскания долга. Да вы уже применили меры для взыскания, вы обратились к судебному приставу. Какие нахуй еще вы почему меры же вы- можете принять? Ну, разве вы не хотите, чтобы у вас было отменено, например, решение суда? Нет, не вы хочу. оплачивали бы Нет, не спокойно? хочу. Я хочу, чтобы вы мне продолжали звонить и радовать меня своей тупостью. Замечательно. Тогда мы так и будем делать. Но все же, Че все же? я бы вам рекомендовала вернуться Да к ты свои разговору об рекомендации оплате. оставь для своего рогоносца, блядь. Послушайте, если вы Послушайте. будете оплачивать в банк, Владимир Игоревич, Что такое? Дашка. если вы будете оплачивать в банк, Как мою кошку, то какую старую звали. платежа намного меньше будет, Вот понимаете? То есть когда вы будете оплачивать обзовете судебные издержки. исполнительное производство, тогда поговорим по этому поводу. А пока у вас есть исполнительное Когда вы производство, начнете и вы еще оплачивать звоните ваш и кредит, требуете меня по тогда телефону мы что-то отдаем оплатите мне. Вот до этого момента Понимаете? можете идти нахуй, ясно? Вы знаете, когда вы начнете оплачивать ваш кредит, мы тогда отдаем исполнительное А вот требование. хуй тебе по всей морде. Сначала отзываете, а потом уже о деньгах поговорим. Сначала вы должны стулья, будете оплатить потом ваш уже кредит. деньги. Это Сначала логично. вы брали кредит, а потом вы перестали его платить. Все правильно, все Да, правильно, поэтому да. нужно делать еще более правильно и оплачивать ваш кредит. Это Не же ваши хочу, долговые не обязательства. хочу. И именно по этой причине вы обратились в суд. И Владимир вследствие Игоревич, вам этого 35 уже лет, образовалось мне кажется, что исполнительное такой производство на основании в вашем разговоре не 229 может быть федерального закона. И сейчас Владимир пристав Игоревич. судебный будет заниматься Вам изысканием 35 лет моих или 15? активов, деривативов и так далее и тому подобное. А ты вообще никакой роли не играешь. Ты просто звонилка по телефону. Прислушиваться к тебе я не намерен от слова совсем. Ни к тебе, ни к твоим собратьям по разуму. Вернее, по Тогда я никому не должна и не по оплачивать его деньги. отсутствию. Ой, я за тебя порадовался, блядь, никому ты не должна. А я за вас Вы там очень сами рада. все сидите, блядь, все в долгах, как в шелках, отрабатываете свои долги, Ну, не блядь, правы. в банке Тинькофф. Я не прав, аргументируй. Давай мне номер своего паспорта, имя, фамилию, я проверю тебя в базе ФССП. Я вас тоже могу проверить сейчас Да, на сайте ФСБ. конечно, но можешь. мы не будем этого делать. Только я-то Давайте знаю, перейдем да, к что у меня разговору есть об оплате. исполнительное производство, а ты кичишься, что у тебя якобы ничего нет, но при этом доказать этого никак не можешь. Только выпячиваешь кстати, свои ознакомитесь сиськи и с говоришь, что информацией я аналитики без судебного долгов, исполнительного у меня производства чистые, у можете меня на портале долгов ФСБ. нету. На сайте вашего судебного Это вы участка должник, есть а я прием к работник судебному банка приставу. Тинькофф. У нас Сейчас вы мы можете вообще договориться о кристально выплатах чистые налогов в шлюхи там сидим.
Я тебя Поэтому все равно не давайте вернемся слышу. к разговору об Я, оплате. я так понял, что разговор у нас с тобой не получится, потому что ты животное тупорылое, Давайте постоянно вернемся к меня разговору об перебиваешь. оплате. И закончится в итоге все равно все тем, что ты положишь Оплата трубку, должна скажешь, что поступать конструктивный своевременно. диалог у нас Вы с же тобой не понимаете, что мы получится. вправе применять меры для взыскания долга. Да вы уже их применили, ебанашка. Оплата должна поступать своевременно. Вы уже Вы применили делаете все действия, свои вы способы оплачиваете. возможные. Вы обратились к судебному приставу. Все, больше вы нихуя сделать не можете. Все, иди сушись. По закону 229 Федерального Ага. закона об исполнительном производстве и 230 Мгм. Федеральный закон не Могут запрещает описать все. взаимодействие Да кредитора взаимодействуй ты взаимодействуй. Только не клянчи, блядь, потому что ты уже прекрасно поняла, что я, во-первых, законы знаю лучше тебя, а во-вторых, я ни один хуй вам ничего за не заплачу, потому что я уже тебе по-русски сказал, у вас есть исполнительное производство, и поэтому я не вижу никакого смысла платить вам никаких денег до той поры, пока исполнительное производство имеет место быть. И это я уже не знаю, раз третий, наверное, говорю, да, по кругу ходим Мы, с как тобой. ваш кредитор, имеем право взаимодействовать с вами напрямую и взыскивать Да задолженность. ты же Это взаимодействуй, но я же тебе, блядь, только какая ты исполнителем, тупая, Господи Иисусе. инструментом для Я же тебе взыскания, русским который языком помогает нам говорю. в этом Я же не процессе. против Основная цель наших взаимодействия, звонков но уладить ты же, вопрос по выплате но ты задолженности. же не смотри на меня снизу вверх, Таким да, образом, из мы, как района ваш кредитор, имеем Ширинки. право Да ты взаимодействуй, кто тебе не дает, ебанашка, блядь. как О, только Господи. исполнителем инструментом для взыскания, который помогает нам в этом процессе. Основная цель Да наших хули звонков помогает, уладить они вопрос делают по всю выплате работу за вас, вы-то вообще ни на что не Таким образом, способные мы, как ваш твари. кредитор, имеем право взаимодействовать с вами напрямую и взыскивать задолженность. То есть кредит является Ебать, только ёбаный исполнителем, попугай. инструментом для взыскания, который Единственным помогает нам инструментом для взыскания для вас Основная является цель судебный наших звонков пристав, уладить который вопрос по всю выплате задолженности. работу делает за вас, а вы вообще нихуя не Напоминаю, что у можете вас сделать, получен потому исполнительный что вы документ. никчемная Возбуждены хуета, вы исполнительные вообще ни на что не Отказаться способны. от общения Все, с что ты приставом, можешь, избежать это принять судебных звонок взысканий у вас и не получится. попытаться Вам придется в убедить любом меня случае вот во выплатить всю эту долг, и хуйню, отказ чтобы от я поверил. взаимодействия Блин. вас от этого не избавит. Банк, в свою очередь, предлагает обсудить взаимовыгодные условия оплаты. Все, пропёрделась. Напоминаю вам, что в случае отсутствия оплаты банк вправе подать заявление. Что сделать? Понимаете? Что сделать банк вправе? Напоминаю, что у вас уже получены исполнительные документы, возбуждено исполнительное Слышь ты, производство. ебанашка, я тебе Отказаться сам от об этом взыскания напоминал, сейчас не знаю, раза избежать 4. принудительных Я мер тебе по еще взысканию раз не говорю, получится. давай, если Вам тебя придется в любом с 4-го случае раза выплатить не долг. дойдет, И давайте в 5-й раз отказаться объяснем, от этого не раз ты по избавить. кругу любишь Вам, ходить, в свою как овца очередь, тупорылая. предлагает обсудить Кстати, по поводу взаимовыгодные овец условия тупорылых, вас оплаты. уже, как овец тупорылых, да, там, как один известный австрийский художник, заклеймили уже номерами, у вас уже имена отобрали, у вас номера только остались. Осталось только говорить... из методов принудительного взыскания. Так вот, о чем По это я? закону они действуют в наших интересах. Да Но пускай теперь вам действует, посчитать. пускай действует, я же не против, ёптать. Только с тобой-то я обсуждать ничего не намерен, потому что ты тупая хуета. Банк имеет право самостоятельно связываться с приставами. Так связывайся, но я бы тебе не советовал. Судебный пристав должен взыскивать вас задолженность в течение 2 месяцев после поступления Вот ты исполнительного считаешь, документа. просто тупо считаешь, ты даже не понимаешь, что ты говоришь, потому что до таких моментов ты просто сама не додумаешься от слова никогда. Перед тобой висит вот этот вот скрипт ебучий, да, тупой, который ты зачитываешь тупо раз за разом по кругу, зачитываешь, думаешь, что от того, что ты меня сейчас перебьешь и каким-то образом займешь какое-то главенствующее место в нашем так называемом диалоге. Но я, в отличие от тебя, использую только свою голову и только свои знания. И мне не нужно читать для этого, понимаешь? В отличие от тебя, дур тупорылая, я свои права знаю. Так что можешь идти пастись. Нет. Хули нет, Не пидора знаю, ответ. права. Серьезно, аргументируй. Если вы будете бездействовать, банк имеет вправе самостоятельно связываться с приставами и мотивировать на скорейшее взыскание. Как страшно. Давайте, пиздуйте. Он вправе использовать все меры принудительного возврата долга, в том числе выплату из дохода и реализацию вашего имущества. Ага, кто? Банк? Судебный пристав. Судебный пристав? Пускай, конечно, я же не против. Хорошо.
Сейчас мы будем начинать мотивировать судебных приставов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Приветствую вас, мои дорогие друзья. Все время забываю, но тут не забыл. Хотел напомнить вам, что если вам требуется переадресация, то вы можете воспользоваться ей совершенно бесплатно. Контакты есть под каждым роликом. Это номер телефона, WhatsApp для связи со мной. Если что, у меня контента осталось всего лишь на один ролик. Имейте в виду. Всем пока.